Садика Продакшн Студио. Значит, тональность этой песни я, скорее всего, снижу под твой голос. Потому что я знаю, где твои верха, где твои низа. Ты поймешь, что назад на дороге нет, как в конце коридора свет, через ночь правда свет. Я не любим. Я буду жить тебя. Тишина. Теперь раз, два, три. Тишина. А давай чисто. Тишина, спой. Тишина. Тишина ловит небо. То есть опять чистые ноты, да? Давай, раз, два, три. Тишина ловит нежность, как воск свечи. Время лечит, а ты молчишь, но потом... А это чисто же можно взять? Чуть, ну, почему так? Но потом... Но потом... Но потом... Еще дотянись, Настя. Но потом, но потом. Ну спойте, я спою. Повторю за вами. Я тебе сейчас третий буду распеть. Ну, я тебя учу, поэтому могу шесть раз тебе спеть. Не проблема. Я в этом плане как бы не жадный. Но потом, но потом. Вот услышим три ноты и спой чисто, давай. Потому что они всю песню там будут по этой. Тебе эти песни. Но потом, но потом, но потом, том, но потом. Вот эта нота последняя, ты ее низишь же. Но потом, но потом. Вот, да, все, все простишь. Да. Тишина ловит нежность, как воск свечи. Чисто. Время лечит. Все, время. Обратите внимание на первые ноты нижние. Ла-ла-ла. Тишина ловит, тишина ловит. Тишина плавит. Нет, ла, да, те же ноты. Вот тишина ты поешь и плави те же ноты. Почему ты вот... Тишина, да. Плавит нежность, как воск свечи. Так же. Время. Время. Нет, время. Время. Опять те же ноты. Время. Время лечит. Вот. Это время. Слухом работать надо, да? Да? Поехали еще раз. И так все время. Не надо. Это называется проходящие звуки. Они очень быстро поются, и многие люди, которые как бы, ну, так себе поют, они их как попало проходят, лишь бы попасть на верхние, понимаешь? Угу. А их же надо тоже спеть. А ты как будто проговариваешь, раз и наверх пошла, понимаешь? А нужно ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Да-да-да, их надо петь. Тишина, чисто. Тишина ловит нежность, как воск свечи. Время. Время лечит, а ты молчишь. Но потом все простишь. Дальше. Ты поймешь, что назад нам... Опять, что на все у тебя уже. Что на. Опять звуки мне чисто. Ты поймешь. Нет, ты поймешь. Учись чисто. Ты поймешь. Ты поймешь, что назад. Нет, что на. Что на. Нет, смотри, ты по, что на. Одни и те же ноты. Но ты по-разному поешь, прикинь. Конечно. Но ты же поешь, ты по. Что на. Какая же ерунда. Давай. Ты поймешь, давай. Ты поймешь. Что назад нам дороги нет. Дальше. Как в конце вот, коридора видишь? Свет. Да, чисто. Через, ну. Подождите, через ложь. Через ложь. Вот, видишь, чисто все. Правды свет. Правды свет. Вот так учись себе петь. Ни одну ноту ты не должна спеть, лишь бы вот. Uh-huh. Лишь бы тем, которые ты слышишь, выйти, а которые не слышишь, ты просто их проговариваешь. Так нельзя делать. Чище. Плавит нежность, как воск свечи. Время. Время лечит, а ты молчишь. Но потом все простишь. Дальше. Ты поймешь, что назад нам дороги нет. Как
в конце коридора свет. Через ложь, правда, свет. Красненько, ну, чисто. Через ложь, через ложь. Это не чисто, ты через занизил. Через ложь, ла-ла-ла. Вот эти ноты все через. У тебя слух-то хороший. Да, только тебе, да, нет, слух у тебя хороший, только тебе нужно сейчас, видишь, ты же дальше у меня занимаешься, ты не можешь на том уровне оставаться в прежней песне. Ты все время должна очень сильно музыкальный слух напрягать и слушать, что ты поешь. То есть, насколько чисто, не так формально, типа, да, я так спою, но вот главным нотам я выйду, вот так не надо. Все ноты, вот, которые там есть, все слова, все ноты, да, они должны быть чистыми, не фальшивыми. Через ложь. Через ложь, ла-ла-ла, не через ложь, не так, а через ложь, ба-ба-бам, ты же слышишь? Спой мне.